Народ, приветствую. Психология недосыпа хорошо описана в рассказе Чехова «Спать хочется». Ну или там, как бы жена не любила мужа, если муж ей мешает высыпаться, если муж храпит, шумит ночью, не дает жене выспаться, набраться сил, вот, как бы она его не любила, она начнет его тихо ненавидеть. Тем более, если он ночью мешает спать, а днем ставит какие-то задачи, там просит, чтобы обед был готов, там еще что-то в доме, уборка какая-то была, то он, получается, рубит сук, на котором сидит, храпя ночью. Может наступить точка кипения, скажем так, когда жена уже вообще ничего не будет соображать, лишь бы избавиться от супруга, даже вообще нерационально уже не понимает, что происходит, с ним попрощается. Поэтому заканчиваю. Если вы муж, который храпит, если вам жена жалуется, что она не высыпается из-за вас, ну как бы в ваших же интересах эту базовую, вообще базовый момент этот, исправить ситуацию и как-то, не знаю, в разных комнатах спать. Или что-то беруши какие-то качественные приобрести, от которых ушки не болят. Ну или еще что-то как-то вам, ну в общем, с храпом как-то подзавязать, как-то не ложиться, может быть, в позу, которую, ну, в которой бывает храп. Договориться, что жена вас будет, если вы сильно храпите и так далее. В общем, как-то расписание какое-то, чтобы она успевала засыпать до того, как вы начинаете. В общем, уважительно относиться и как-то решать моменты, и тогда жена будет выспавшаяся, счастливая, довольная, если еще и у вас и это, так сказать, перед сном или после сна что-то будет происходить приятное еще, то вообще в шоколаде. В общем, как бы все, высказался на тему, спасибо.